Вон 2 слоя поролона проложено. Нормально, надо продавцу говорить, чтобы упаковывал хорошо, тогда все в порядке получается. Ну, на вид нормально. Сработка датчика. О, на алюминий тоже реагирует. Лампочка так раз. Вот сколько миллиметров. Миллиметра, ну да, как где-то миллиметра 3-4. Заметно. Да, так надо запомнить, подключил. Коричневый плюс, синий минус.
Система натяжки ремня. Здесь просто отверстие, а здесь гайка. И все, ремень тащится. Такой вот ящик для блока управления. Пока без внутренности. Это 4 мотора и датчики хоминга. Питание. Здесь еще нужно для ЛПТ порта отверстие сделать. Пока вот что есть. Предварительная сборка, подгонка портала.